Мам, я не твоя мать, я это ты, только таскающий ебучий парик и женскую одежду. И знаешь, мне стыдно за тебя. Опять снимаешь эту хуйню, лучше бы себе уже работу нашел. Хорошо, папа, я найду работу. Я не твой отец, я это ты. Ну что, сынок, собирайся, в детдом поедем. Да ты тоже плод моего воображения. Да нет, я настоящий. Да ну за шо? Навали кринжа, навали кринжа.